Gitarra, akordeoia eta akordeoia. За несколько недель отбудутся главные выборы Украины, выборы до Верховной Рады Украины. А какие политические силы отдают перевагу акрманции? Наши сегодняшние вопросы. Не знаю, пока еще не решила. Последние дни решаем. Ну вы знаете, я изначально голосовал за партию регионов, то есть как бы, ну и уже остаюсь как бы при своем мнении, то есть как бы, ну буду будут за нее. Ну как бы, а кто лучше? Кто лучше? Я не вижу лучшего. Регионы. Почему? Мне так нравится, я с самого начала голосовала за них. Я ещё думаю об этом. Коммунистов я коммунист. И регионы. А почему? Ну, они вроде двигаются вперед уже за два года, что-то ну, толкнули вперед, что-то условия, которые есть, ну, что всем это занимается. Партия регионов. А почему? Ну, потому что это власть. <реклама> я пока не могу ничего сказать. Руководящий партии региона я даю предпочтение. А почему? Ну, потому что как-то мне э, больше всего подходит ихняя политика. Вот то, что они создают рабочие места. То, что, э, ну, подходит, в общем-то. Партия регионов. Почему? Ну, почему? Потому что они за это время наладили. Начали выдавать пенсии, выдавать зарплаты, выдавать детские. Вот. И немножко наладилось в стране. Потому что, что было при... Оранжевых, будем говорить так, небо и земля. Считай, что, что сделала Юлечка. И опять же, она рвется к власти. Я считаю, что ей власть давать нельзя. Хоть она и за, будем говорить, за решеткой, но все равно она хочет туда. Рвется, ну, сомневаюсь, однако, что она прорвется, но хотелось бы, чтобы партия региона победила, чтобы Янукович еще остался на один срок. Потому что все-таки при них стало немножко легче жить.